Сегодня 2 апреля. Доброе солнечное утро. Время 20 минут 11. На улице тепло-тепло, солнечно-солнечно. Проснулись мы уже давно. Маленечко позанимались делами своими. Сейчас будем завтракать, а потом, наверное, сходим на лиман погуляем. На завтрак я приготовила вот такие вот конвертики. Это злаковые лепешки, такого небольшого размера они. Внутри там колбаска, маринованный огурчик, кетчуп, майонез и сыр. Ну, еще на добавочку копченый сыр, косичка, ну и печенька. Сейчас позавтракаем и пойдем. Всем приятного аппетита! Такие вот конвертики у нас получились. Они вот вкусно? Он обжарен на сковородочке, вообще в минимальном количестве масла, просто на горячей сковородке за счет сыра. Он там склеился внутри, вот он, не разлепляется. Очень удобно. Вот, допустим, у кого детки плохо утром кушают, перед школой, перед садиком, вот такие всякие интересные штучки я все время старалась делать. Ну, мы и так хорошо кушаем, но все равно хочется чего-то интересного попробовать. И на перекус, кстати, вот такое даже можно положить в школу. Не развалится. В ланчбокс или в простой пакетик. Если, конечно, в вашей школе разрешают носить с собой еду. Да? В нашей не разрешают. Да? Только в пиловке кушают, потому Да. что там же там камень. Да, все правильно. Да, в школе не разрешают носить с собой. Это правильно, я считаю, потому что кормят хорошо, порции хорошие, дети кушают, говорят, вкусно. Ну, было пару раз, что говорили, что невкусно, а в основном все нравится. Вчера вместе с пирожным в экстрамаркете купили шоколадку. Смотрите, какая прелесть. Такая миленькая. Не дольками, а вот таким бантиком. Так необычно. Можно зарезать чуть-чуть. Да, шоколадка называется Барон. Там такая была новогодняя коллекция. Но срок годности нормальный. До марта 24 года. Мы взяли ее на кассе. Она такая милота. Где произведено, неизвестно. Тут ничего нет о месте изготовления. Но она все равно прикольная. С бантиком. Сегодня, вчера больше вообще не было агрессивно. Сегодня вытаскивай. Кусь. Гоша. Ой, здесь. Пошел. Это он спрятал, вот он. Ребята, следим. Ребята, погнали. Ну зачем ты его обманул? Обманщик, ну не надо. Аня. Камень. Ты камень будешь? Вот тебе за это, вот тебе за это. Правильно, все бриллианты у нее там оторви. Дай, пожалуйста, хлеб. Так он не кушает хлеб. Замучили. Аня, ну не надо, осторожно.
играть надо. Сам, говорит, ешь. Правильно. Хулиган. Веточку принес и положил возле коляски. Наверное, не слышно меня, будет ветер очень сильный. С Каркушей, с Карлушей, он же Гоша. Погуляли немножко с Вороной, поиграли. Теперь пошли вдоль лимана. Это вот возле которого у нас квартира. И тут вот такой вот бережок. На солнышке градусов 20, но ветерок холодноватенький. Вроде как он южный, но он такой холодноватенький еще. Но такой приятный. А вот станция. Железнодорожная станция, называется 138 километр. Вот карамелька уже загорает на пляже. Да?
Последний день весенних каникул, завтра в школу. Я больше в школу не хочу, чем дети. Потому что, окончив школу много лет назад, я снова туда хожу. Боже мой. Отведи, приведи, уроки выучи с одним, с другим. Не хочу в школу. А пока хорошая погода, наслаждаемся свежим воздухом, солнышком. Дожди опять скоро обещают.